Меня зовут Эдуард, я госслужащий. Недавно построили дом и стал вопрос о выборе печи. Долго искали в интернете варианты, остановились на варианте, который нам больше всего подходит. Но наличие оказалось только в двух магазинах. Один из них – Камин-Дом. Обратились в этот интернет-магазин, но тот вариант, который нам понравился, был уже забронирован. Менеджеры нам посоветовали другую печь, производитель Кратке, Польша, печь Казан-06. Долго сомневались при выборе данной печи, так как габариты меньше, то, что мы бы хотели видеть. Боялись, что печь не сможет отапливать помещение. Но в итоге остановились на данном варианте. Печь выполнена из чугуна, имеет хорошую дверцу, практически в ширину печи, что дает хороший обзор и возможность укладывать длинные поленья. Тем, кто сомневается при выборе печей, на мой взгляд, лучше заплатить чуть больше, но получить качественную, хорошую печь. Могу порекомендовать печь эту тем, кто хочет установить ее в небольшое помещение, на дачу, либо еще какие-то выше. Также в Камин-Доме мы заказали монтаж. Монтажники установили печь менее чем за световой день. Видно то, что монтажники грамотные, свое дело знают. Дали очень много советов. Также сделали пробную топку. Всем рекомендую Камин-Дом. Обращайтесь в интернет-магазин.